Вы знаете, к нам поступает много звонков, когда жители благодарят нас за лицо, можно сказать, Сум, потому что приезжают делегации, друзья, родственники, и, безусловно, мы идем и делаем фото на память на интересных местах Сум. Но мы пытаемся их поддерживать, но, к сожалению, подсадочный материал просто исчерпан потому что уже такой сезон, а сейчас нам, чтобы подготовить опять на подсадку, это пройдет какой-то период времени. А цветы, они же хотят быть клумбы, чтобы все время были красивые и радовали нас. Мы такую акцию сегодня вынуждены провести своим предприятием, как устанавливаем таблички на тех клумбах, которые уже нельзя, может быть, даже клумбами назвать. В сквере Харитоненко это четыре клумбы. Цветочный сквер по улице Героев Сталинграда, две клумбы в сквере Дружбы, две клумбы. Хотелось бы, чтобы это были последние, чтобы те, кто это делал, возможно, задумались, что они у, у, у города это крадут. Но а те, кто это возможно видят или проходят, ведь Сумж не пустыня, кто-то наверняка заметил, увидел. Ну, реагируйте так, как истинные сумчане и чтобы наш город был красивым и радовал нас и наших близких.